Приветствую вас, друзья. Сегодня мы выполняем ремонт в небольшом частном доме. Продолжаем выполнять комплексный ремонт, поэтапный. Сегодня расскажу об укладке теплых полов для тех, кто захочет дома своими силами уложить теплый пол. Значит, прежде чем раскладывать трубу по полу, необходимо, чтобы было подготовлено основание. Хорошо, если это черновая стяжка. Удобно уложить трубу, твердое основание. Удобно будет работать. После этого укладываем пенополистирольную плиту, пенофон, отражательный мат, и накрыли его клеенкой, чтобы не было реакции цемента с фольгой. Чтобы впоследствии цемент не выдал фольгу. Значит, для укладки Трубы по полу есть несколько способов. Скобы, направляющие рейки. Мы используем в данном случае армировочную сетку, которая стягивается между собой тяжечками. Выкладываем сетку определенным контуром, где будет уложен теплый пол. И пристегиваем сетку, трубу к сетке. Трубу начинаем раскатывать от котла, там где будет установлен, там, где будет установлена грибленка распределения воды. В данном случае у нас комната, кухня и коридорщик. Будет два контура окопления. Труба начинает раскатываться с внешнего контура раскатывается улиткой заводим ее во внутренний контур и разворачиваем в обратном направлении Значит, по наружному диаметру труба заворачивается вовнутрь по форме теплого пола Исключаем в местах, где установлен шкаф, мебель по краям, находим расстояние. От После того, как труба повернется до центра комнаты, она начинает разворачиваться в обратном направлении. Очень удобно работать с тяжечками добрались до центра и разворачиваем трубу в обратном направлении между нашими уже уложенными трубами. Шаг между трубами получится 15 сантиметров. Вот мы развернули контур по комнате и возвращаем его через кухню, коридор, котлу. Здесь будет большая часть второго контура вместе с коридором. Закончили укладку теплого пола. Посмотрим, что у нас получилось. Чистая отапливаемая площадь у нас около 14 квадратных метров. Трубы использовано 100 метров. Метра полтора осталось под котлом. Стяжечек для пола для крепления трубы и сетки 4 пачки. Расход трубы за счета при шаге укладки 15 см между трубами. 7 метров на 1 квадратный метр. Скажи примерно идет пачка на то есть 5 штук на метр -тубы. Следующим этапом будем устанавливать маяки и заливать пол. Всем пока!